Смотрите новости на БТБ. Доброе утро. Минувшей ночью боевики 15 раз обстреляли наши позиции в зоне проведения АТО. Всего за сутки террористы открывали огонь по силам АТО более 40 раз. Как сообщают в пресс-центре операции, из обстреляли наши подразделения у поселка Горная и города Золотое в Луганской области. Хотя огонь велся продолжительное время, потерь среди украинских военных нет. Неоднократно обстреливались позиции сил АТО вблизи Дебальцева и Горловки в Донецкой области. В районе Донецкого аэропорта ночь прошла спокойно. Вместе с тем боевики обстреляли из артиллерии наших силовиков в Новокалиново со стороны Авдеевки. На юге Донецкой области обстановка под контроль на силам АТО. Два подростка погибли и еще четверо получили ранения за попадание снаряда на спортплощадку 63-й школы в Донецке. Министр иностранных дел Украины Павел Климкин призвал УБСЕ направить наблюдателей на место гибели детей, чтобы по горячим следам расследовать происшествие. В ОБСЕ надеются на прекращение огня сторонами конфликта. Если боевики будут и дальше обстреливать позиции украинских силовиков, ни о каком режиме прекращения огня речи идти не может. А это, в свою очередь, препятствует установлению линии разграничения. Ее длина составляет 480 километров. В стороны еще обсуждают ее маршрут. Вместе с тем в ОБСЕ призывают боевиков придерживаться минских договоренностей и отвести тяжелое вооружение. Минский меморандум постоянно нарушается, используется оружие всех калибров. Доверие между сторонами конфликта очень низкое. Уже в этом году мы планируем увеличить нашу мониторинговую миссию до 500 человек. Из них 350 будут размещены в Восточной Украине, в Донецкой и Луганской областях. Украина продолжает придерживаться реализации Минского протокола от 5 сентября для разрешения ситуации в Донецкой и Луганской областях. Об этом заявил заместитель главы администрации президента Украины Валерий Чалы на встрече с послами стран Большой Семерки и Евросоюза. Украинская власть ожидает, что к выполнению протокола вернутся и другие стороны. Валерий Чалы поблагодарил дипломатов за позицию стран за непризнание так называемых выборов на Донбассе 2 ноября. Сегодня, есть полное понимание, что Украина может рассчитывать на трансатлантическое и международное единство, не только в защите территориальной целостности суверенитета Украины, на полное непризнание всяческих фейковых выборов, признание единственного сценария мирного плана. И мы также подчеркнули, что рассчитываем на то, что наши международные партнеры скооперируются в военно-технической сфере.

Евросоюз официально признал выборы на Донбассе незаконными. Соответствующий документ выпустила пресс-служба Совета ЕС. Евросоюз призывает все стороны провести голосование в соответствии с законами Украины. Это предусмотрено Минским протоколом о перемирии. В Украине говорили вчера и на первой встрече новой Еврокомиссии. Ее президент Жан-Клод Юнкер пообещал, что первый свой заграничный визит осуществит в Киев. Австралия обсудит с Евросоюзом новые санкции в отношении России. Такое заявление сделал посол Австралии в России Пол Майлер. Официальная Канберра недовольна поддержкой, оказана России незаконным выбором на Донбассе. Поэтому австралийцы хотят поговорить с европейцами о необходимости нового порта ограничений на российский бизнес. Ранее США пообещали, что отменят санкции, только если Москва будет соблюдать минские договоренности. Накануне госсекретарь США Джон Керри назвал незаконное голосование на Донбассе вопиющим нарушением суверенитета Украины и минских соглашений. И подчеркнул, единственное законные местные выборы в Донецкой и Луганской области будут те, которые соответствуют законодательству Украины. Кроме того, Джон Керри призвал Россию и ее доверенные лица Восточной Украины положить конец насилию вокруг Мариуполя и Донецкого аэропорта. Центральная избирательная комиссия признала избранными уже 60 депутатов по мажоритарным округам из 198. Ситуация в 59 окружной комиссии Донецкой области остается напряженной. ЦИК так и не получила протоколы. Ее работу блокируют неизвестные вооруженные люди. В этом округе продолжается работа окружной избирательной комиссии. Мы надеемся на то, что ситуация все равно будет развиваться так, что позволит составить протоколы об итогах голосования. Каких-либо других вариантов ЦИК не рассматривает. Относительно какого-то экстраординарного подведения итогов голосования в этом округе. Мы все-таки надеемся, что окружная избирательная комиссия его все же составит. Но пока ЦИК заканчивает считать голоса, социологи анализируют сделанный украинцами выбор. Эксперты выяснили, почему ошиблись экзитполы и в чем феномен фаворитов нынешней предвыборной гонки. А также за кого голосуют студенты, пенсионеры и офисные работники. И в чем связь между уровнем образования и галочкой в избирательном бюллетене. Обо всем об этом смотрите далее в сюжете. Цель исследования – ответить на вопросы, кто и как голосовал. Специфическая особенность этих выборов заключается в том, что до 80% избирателей лишь в последний день определились, за кого отдадут голос. Также социологи выяснили, что электораты разных политсил отличаются возрастом, уровнем образования и местом жительства. Найвысший Осветний ривень. Самый высокий уровень образования среди электората прежде всего самопомощи. Самый низкий радикальная партия Олега Ляшко, которая тоже имеет свою специфику. Среди ее избирателей 19% с высшим образованием, и почти половина – это сельские жители. В гендерном срезе также четко прослеживается закономерность. Женщины по большей части выбирали одни партии, мужчины голосовали за другие. Дещо більше, э, серед... Несколько больше поддержка среди женщин Народного фронта и оппозиционного блока. Вообще у нас женщины преобладают и в обществе. Поэтому почти во всех политических силах превалируют женщины. За исключением двух. Это свобода и правый сектор. Там преобладают мужчины в структуре электората. Там превожают человеки и в структуре электората. Эксперты выяснили, что у народа к новой власти три основных запроса. Люди ждут стабилизации экономики, мира и повышения обороноспособности, а также люстрации. А еще новых лиц в парламенте. Отчасти поэтому выиграли и те политсилы, которые на гребне роста популярности армии включили в списки комбатов. Довера до армии очень сильно поднялась. Доверие к армии очень сильно поднялось. Долгое время украинское общество с большим недоверием относилось к политикам, к парламенту и к президенту. Сейчас положительный баланс доверия имеет президент. Надеемся, что следующий парламент тоже будет иметь положительный баланс доверия. А также армия, церковь и средства массовой информации. Это те институты, которые, мы надеемся, сохранят доверие наших граждан. Но армия очень сильно поднялась от негативного рейтинга к положительному. Баланс доверия и недоверия более 20% в плюсе. больше, в плюсе. Отвечая на вопрос, почему не прошла свобода, ведь экзит-полы давали ей больше 6%, социологи отметили, что погрешность соцопросов допустимая 1,6%. На предыдущих парламентских выборах она была еще больше 1,9%. Но в 2012 году свободовцы набрали 10% голосов вместо прогнозируемых экзит-полами 12. Поэтому тогда на статистическую погрешность в несколько десятков тысяч голосов никто не обратил внимания. А возможно, следовало бы. Юлия Боднер, Юлия Михайлова, Андрей Шишлов, БТБ. Ну, о том, чем будет жить Украина и мир сегодня, смотрите далее в нашем анонсе. Оставайтесь на БТБ. Увидимся. Главное направление работы новоизбранного парламента и коалиционного правительства обсудят представители украинской власти и члены Европейской бизнес-ассоциации. Чего ожидать от курса гривни в ближайшее время, обсудят украинские банкиры и эксперты. Все нюансы расчетов за жилищно-коммунальные услуги и как правильно заполнять обновленные квитанции разъяснят представители Киевской городской администрации. Организация стран-экспортеров нефти представит свой отчет. В нем содержится краткосрочный и долгосрочный прогноз спроса на черное золото. В Токио пройдет конференция производителей и потребителей сжиженного природного газа под названием «Шельфовая революция пересекает Тихий океан». Ожидается, что в ней примут участие представители из 50 стран мира. Премьер-министр Нидерландов Марк Рюта посетит Австралию, где встретится со своим австралийским коллегой Тони Эбботом. Они проведут переговоры о ходе расследования падения малазийского лайнера, в котором погибли граждане Голландии и Австралии.